أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Возвращения посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в Медину состоялись некоторые походы, о которых я упомяну. Поход Сария Кайса ибн Саада ибн Убады. Один из них – это поход Сария Кайса ибн Саада ибн Убады. Он был направлен к племени Садаа в 8 году по хиджре. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вернулся из Джираны в Медину, он отправил войска в разные регионы для призыва к исламу. Так он отправил Мухаджира ибн Аби Умайю в Сана, столицу Йемена, Зияда ибн Лабида в Хадрамаут и подготовил войско, во главе которого поставил Кайса ибн Саада. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил Кайса ибн Саада с 400 человек, чтобы призвать йеменское племя Садаа к исламу. Согласно другому повествованию, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел сражаться с племенем Садаа. Если это повествование верно, и первое кажется более достоверным, то, очевидно, до посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, дошли сведения о том, что это племя планирует нанести вред мусульманам, и он предпринял этот шаг. В повествованиях сообщается, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вручил им белое знамя и черный флаг. Они расположились лагерем в долине под названием Кана, одной из 3 известных долин Медины, расположенной между Мединой и долиной Ухуд. Хазрат Кайс был сыном вождя племени Хазрач, Хазрата Саада ибн Убады. Хазрат Кайс считался одним из выдающихся сподвижников. Во время победы над Меккой, когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, взял знамя у Хазрата Саада ибн Убады и передал его сыну Кайса, Кайс считался человеком мудрым, отважным воином и был известен своей щедростью. Когда Хазрат Кайс расположился лагерем в Кана, мимо проходил человек из племени Садаа по имени Зияд ибн Харис, который недавно принял ислам. Узнав, что это войско направляется для нападения на его племя, он не удивился, вероятно, потому что знал, что его племя намеревалось нанести вред мусульманам, и это было ответным действием. Тем не менее, увидев, что на его племя готовится нападение, он отправился прямо к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и попросил отозвать войска, гарантируя, что его племя не будет нападать на мусульман и со временем примет ислам. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, принял его просьбу и отозвал войска. Это ясно показывает, что целью было не завоевание территории или подчинение племени, а распространение послания ислама и обеспечение безопасности мусульман. Как и обещал Хазрат Зияд ибн Харис, его племя постепенно принимало ислам. Если бы целью было насильственное обращение в ислам, им не позволили бы принимать его постепенно по мере осознания. Им бы просто сказали: «Примите ислам или столкнетесь с мечом».
Однако благодаря постепенному проповедованию они приняли ислам, поскольку нападение и насильственное обращение в ислам противоречат самой сути учения ислама и сунны посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Когда племя приняло ислам, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил Хазрата Зияда их предводителем и выдал племени охранную грамоту. Грамота была выдана, потому что некоторые из них еще не приняли ислам, иначе в ней не было бы необходимости для мусульман. Поход Сария Хазрат Уайна ибн Хисна Фазари. Поход Сария Хазрат Уайна ибн Хисна аль-Фазари в сторону племени Бану Тамим. Упоминается, что этот поход состоялся в месяце Мухаррам в 9 году хиджри под руководством Хазрат Уайна ибн Хисна к племени Бану Тамим. Предыстория этого такова. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил Хазрата Бишра ибн Суфьяна к племени Хуза, ветви племени Бану Кааб, для сбора заката. Эти люди жили между землями Сукья и Бану Тамим. По приказу Хазрата Биша ибн Суфьяна имущество племени Бану Хуза стало собираться со всех сторон. Племя Бану Тамим, которое не было мусульманским, сочло это имущество чрезмерным и стало говорить о том, что Бишр ибн Суфьян несправедливо забирает их добро. В результате они обнажили свои мечи. Племя Бану Хуза ответило, что они приняли ислам, и это предписание их религии, но племя Бану Тамим заявило, что Бишр ибн Суфьян не получит даже верблюда. Видя накал спора и угрозу войны, Хазрат Бишр ибн Суфьян вернулся, не собрав заката. Это сильно огорчило племя Бану Хуза. Они напали на племя Бану Тамим и изгнали их, заявив, что если бы не родственные связи, те не добрались бы до своих городов. Они сказали: «Со стороны посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, нам, несомненно, придется пройти через испытания. Из-за того, что вы воспрепятствовали представителю посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, собрать наш закат». С другой стороны, Хазрат Бишр ибн Суфьян явился к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и сообщил о случившемся. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил: «Кто преподаст урок этому народу?» Первым откликнулся Хазрат Уайна ибн Хисн. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил его с 50 всадниками к племени Бану Тамим, среди которых не было ни мухаджиров, ни ансаров. Уайна с товарищами отправился в путь, передвигаясь ночью и скрываясь утром, пока не достиг пустыни, где обитало племя Бану Тамим, пасшее свой скот. Увидев войско, Бану Тамим бросили все и бежали. 11 мужчин, 11 женщин и 30 детей были взяты в плен и доставлены в Медину, где по приказу посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, их разместили в доме Хазрат Рамлы бинт Харис. Позже делегация из 80 или 90 видных представителей племени Бану Тамим явилась к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. В составе этой делегации были красноречивые поэты и ораторы племени. Они прибыли в мечеть, когда люди ожидали посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, для совершения намаза Зухр. Некоторые из них, решив, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, задерживается, подошли к его покоям и громко позвали: «О, Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, выйди к нам!» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вышел, и они начали беседу. После этого он совершил намаз Зухр и расположился во дворе мечети. Глава делегации сказал: «Мы превосходим вас в поэзии и красноречии и хотим состязаться с вами, чтобы определить, чьи ораторы и поэты превосходнее. Мы гордимся нашими ораторами и поэтами».
Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Состязание в поэзии и красноречии не цель моей миссии. Я пришел не для того, чтобы хвалиться стихами и речами, я пришел, чтобы привести людей ко Всевышнему Аллаху. Но если это цель вашего прихода, то продемонстрируйте свое искусство, и мы ответим». Делегация выдвинула своего оратора Утарида ибн Хаджиба, который произнес речь. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поручил ответить Хазрату Сабиту ибн Кайсу ибн Шамасу, который произнес мощную речь, превзошедшую речь противника. Хазрат Хасан ибн Сабит в тот момент отсутствовал, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, призвал его. Затем поэт их делегации Зибрикан ибн Бадр представил свои стихи, а посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел Хасану ответить. Хазрат Хасан ибн Сабит дал блестящий ответ. Когда он закончил, члены делегации собрались вместе, и Акра ибн Хабис, пришедший с ними, невольно сказал своим спутникам: «Их оратор превосходит нашего, а их поэт намного выше нашего. Они намного превзошли нас». После этого они приняли ислам. Согласно некоторым повествованиям, Хазрат Акра ибн Хабис уже ранее принял ислам и теперь явился с делегацией. После принятия ислама племенем Бану Тамим посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вернул им пленных и щедро одарил всех. Согласно одному из повествований, каждому члену делегации он даровал по 500 дирхемов. Утарид ибн Хаджиб, упомянутый ранее, после принятия ислама подарил посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, плащ, который был подарен ему Хосровом. Говорят, что это был высококачественный шелковый плащ с золотой вышивкой. Сподвижники, увидев изящество и мягкость плаща, были впечатлены и начали трогать его руками. Увидев их реакцию, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Вы так удивляетесь этому плащу? Клянусь, в раю покрывало Саада намного мягче и лучшее». Хазрат Мирза Башир Ахмад также прокомментировал этот случай в общем ключе, сказав: спустя некоторое время, когда посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, подарили шелковую парчу, некоторые сподвижники, увидев ее мягкость и изящество, с удивлением говорили об этом, считая это необычным. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Вы удивляетесь ее мягкости? Клянусь Аллахом, покрывало Саада в раю намного мягче и лучше». Эти его слова были сказаны в метафорическом смысле, указывая на высокое положение Саада в раю, ибо, как следует из Корана и хадисов, райские блага нельзя сравнивать с земными, и они не являются материальными в нашем понимании. Поистине, эти слова Священного Корана и хадисов указывают на совершенство райских благ лишь посредством метафоры и сравнения.
Поход Сария Кутбы ибн Амира. Поход Сария Кутбы ибн Амира состоялся в месяце Сафар в 9 году по хиджре. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил Кутбу ибн Амира с 20 людьми к племени Хасам. Согласно одной версии, их направили в окрестности Кубалы, города в области Тихама, на пути в Йемен, который находится в 8 днях пути от Мекки, примерно в 156 милях. По другой версии, их отправили в окрестности Биши с приказом внезапно напасть на племя. Очевидно, что эти люди совершали злодеяния. По пути они захватили человека, который во время допроса притворился немым, но когда они приблизились к племени, он начал кричать, чтобы предупредить своих. За это предательство его убили. Поскольку племя уже было настороже, мусульмане дождались ночи, и когда стемнело, напали. Произошла ожесточенная битва, в которой многие с обеих сторон были ранены, а из вражеского племени множество людей погибло. Хазрат Кутба привез в Медину трофеи верблюдов, овец и женщин. После выделения хумса 5-й части каждому досталось по 4 верблюда или 40 овец. Этот поход был необходим, чтобы пресечь их злодеяния. Поход Сария Захака ибн Суфьяна Килаби. Далее упоминается поход Сария Захака ибн Суфьяна аль-Килаби на сильное обращение к племени Бану Килаб. Это произошло в месяце Раби-уль-Авваль в 9 году по хиджре. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил Хазрата Захака ибн Суфьяна Килаби к племени Бану Килаб и племени Курта, ветви племени Бану Бакр. Племя Курта проживало в местности, которая находилась в 7 днях пути от Медины. Они встретили их в Нечде, в местности Зуль-Джалава, и передали послание ислама, но племя отказалось, и дело дошло до битвы. Они одержали победу над племенем Курта и захватили трофеи. В этом походе произошел примечательный случай, укрепляющий веру. Салма ибн Курт, неверующий и один из предводителей врагов, противостоял мусульманам, но его сын Усайд ибн Салма, принявший ислам, был в составе мусульманского войска. Когда враги, не выдержав атаки, бежали, среди них был и Салма. Усайд преследовал своего отца, который, спасаясь, вместе со своей лошадью, прыгнул в воду. Усайд последовал за ним и снова призвал отца к исламу, надеясь спасти его от ада, но отец начал оскорблять сына. Увидев, что отец упорствует в своем мятеже, Усайд перерезал подпругу его коня, и другой человек добил его. Однако есть и другая версия. Согласно ей, когда Усайд, прибыв в Медину, принял ислам, его престарелый отец написал ему письмо с поэтическими строками, в которых жаловался на непослушание сына в старости и упрекал его за принятие ислама, спрашивая, что заставило его покинуть отца ради новой веры. Усайд, получив письмо, явился к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и, рассказав об этом письме, попросил разрешения ответить отцу. По указанию посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он написал отцу проповедническое письмо, прочитав которое, тот тоже принял ислам.
डाकाजनी करना चाहते थे। एक किताब में लिखा है कि इन लोगों ने Поход царя Хазрата Алкама ибн Муджазиза. जद्दा Далее упоминается поход царя Хазрата Алкама ибн Муджазиза к Джидде. शहर है, आज भी है। ये हिजाज का एक बड़ा शहर है। मक्का और जद्दा के दरमियान 75 किलोमीटर का फासला है। जबकि Ибн Саад пишет, что это произошло в месяце Рабиус-Сани в 9 году по хиджре, хотя некоторые повествования указывают на месяц Сафар того же года. कमान देकर इनकी तरफ भेजवाया। Посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сообщили, что воины из Абиссинии высадились на побережье Джидды. По некоторым версиям, они намеревались совершать набеги на жителей Мекки. तक उनका पीछा किया। В одной из книг сказано, что эти люди пересекли море, чтобы навредить мусульманам. हज़रत अबू सईद खुदरी Джидда — город на западном побережье Хиджаза, крупный город, расположенный в 75 километрах от Мекки и примерно в 250 милях от Медины. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил Хазрата Алкаму с 3 сотнями человек. Узнав о его приближении, абиссинцы сели в свои лодки и уплыли в море. Хазрат Алкама преследовал их до одного из островов. उनकी तबीयत में मज़ा था। ये लोग रास्ते में उतरे। उन लोगों Примечательный случай этого похода таков. Хазрат Абу Саид Аль-Кудри передает, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил Алкаму ибн Муджазиза предводителем войска, в котором был и он сам. После завершения миссии часть воинов попросила у своего предводителя разрешения вернуться раньше. Он разрешил и назначил Абдуллаха ибн Хузафу ас-Сахми их предводителем. Абдуллах любил шутить. На привале они развели костер для обогрева. В Сунан ибн Маджа сказано, что Абдуллах ас-Сахми спросил: «Разве я не вправе требовать от вас послушания?» Они ответили: «Да». Он сказал: «Тогда я приказываю вам прыгнуть в этот огонь». Некоторые уже приготовились прыгнуть, но убедившись, что они готовы это сделать, он сказал: «Остановитесь, я лишь пошутил». Вернувшись, они рассказали об этом посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и он сказал: «Если кто-либо из ваших предводителей прикажет вам ослушаться Всевышнего Аллаха, то не подчиняйтесь ему». В другой версии сказано: «Нет послушания в ослушании Всевышнего Аллаха, послушание только в благом». Еще одна версия гласит, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был очень разгневан этим случаем и сказал: «Если бы они прыгнули в огонь, то не вышли бы из него до судного дня, ибо послушание только в благом». Хазрат Абитаван Реформатор, да будет доволен им Аллах, также упомянул этот случай, пояснив, что в делах, противоречащих шариату, нет послушания. Однако посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил одного из своих сподвижников предводителем небольшого отряда. В пути он сказал что-то, но некоторые сподвижники не выполнили этого, и он разгневался, заявив: «Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил меня вашим предводителем и сказал, что послушание мне — это послушание ему, а ослушание меня — это ослушание его. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил меня вашим предводителем. Почему вы ослушались меня?» Сподвижники ответили, что будут повиноваться. Тогда он сказал: «Хорошо, я проверю, повинуетесь ли вы мне». Он приказал развести огонь, а когда огонь разогрелся, велел прыгнуть в него. Некоторые уже приготовились сделать это, но другие остановили их, сказав, что послушание касается только дел шариата, а прыжок в огонь недопустим, ибо Всевышний Аллах запрещает самоубийство. Когда этот случай был представлен перед посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он поддержал тех, кто сказал, что прыгать в огонь нельзя. नाजायज़ है और खुदा ताला का हुक्म है कि खुदकशी नहीं करनी चाहिए। जब ये अमर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश हुआ तो आपने इसमें उन लोगों को Поход царя Хазрата Али к племени Банутай. जायज़ नहीं। Также упоминается поход царя Хазрата Али, да будет доволен им Аллах, к племени Банутай, к идолу по имени Фулс. Это произошло в месяце Рабиус-Сани в 9 году по хиджре. Фулс был идолом, которому поклонялось племя Банутай в регионе Неч. Они приносили ему дары и даже оружие. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил Хазрата Али с 1,5 сотнями ансаров на 100 верблюдах и на 50 лошадях, чтобы разрушить этого идола Фулса.
Особенность этого войска заключалась в том, что кроме Хазрата Али, все воины были ансарами, без мухаджиров или других. Бану Тай – известное арабское племя, проживавшее недалеко от Сирии. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вручил Хазрату Али большое черное знамя и маленький белый флаг. Хазрат Али напал утром и разрушил идола Фулса. Было захвачено множество пленных и скота. Это племя принадлежало знаменитому и щедрому Хатиму Таи, и среди пленных была его дочь Сафана. Сын Хатима, Ади, вождь племени, бежал в Сирию. Абу Катада был назначен надзирать за пленными, а Абдуллах ибн Атик – за скотом. Хумс, 5-я часть, была выделена для посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, а остальные трофеи разделены. Однако Сафану, дочь Хатима, не стали делить, а привезли в Медину. Ее вместе с другими пленными разместили в шатре у ворот мечети посланника Аллаха. Сафана была смелой и умной женщиной. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проходил мимо ее шатра, она встала в знак уважения и сказала: «О посланник Аллаха, мой отец умер, а мой брат, мой покровитель, сбежал. Окажите мне милость, да благословит вас Всевышний Аллах». Он спросил: «Кто твой покровитель?» Она ответила: «Ади ибн Хатим Таи». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Это тот, кто бежал от Всевышнего Аллаха и его посланника?» Сказав эти слова, он ушел. На следующий день, когда он проходил, она повторила просьбу, и он дал ей тот же ответ, после чего она отчаялась. На третий день, когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проходил мимо ее шатра вместе с Хазратом Али, который шел позади, Хазрат Али указал знаком повторить просьбу. Она встала в знак уважения и снова обратилась с той же просьбой. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Я принял твою просьбу, ты свободна. Но не спеши уезжать, пока не найдется надежный человек, с которым тебя отправят к твоему брату в Сирию». Согласно одной из версий, она просила милости, то есть освобождения, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, освободил ее, после чего она приняла ислам. В другой версии сказано, что она приняла ислам еще до своего освобождения. Спустя несколько дней в Медину прибыли люди из племени Бану Хуза, направлявшиеся в Сирию. Сафана, узнав об этом, попросила посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, разрешить ей отправиться с ними, так как доверяла им. Он дал разрешение, снабдив ее одеждой, верховым животным и припасами. Она отправилась в Сирию к своему брату Ади. Встретившись с ним, она упрекнула его: «Ты сбежал с женой и детьми, оставив сестру и честь позади». Ади извинился и выразил стыд. Вскоре он спросил ее мнение о Мухаммаде, мир ему и благословение Аллаха. Сафана, уже принявшая ислам под впечатлением от его нравственности, сказала: «Клянусь Аллахом, я считаю, что тебе следует как можно скорее отправиться к нему. Если он посланник Аллаха, то тот, кто поспешит к нему, обретет успех. А если он царь, то твоя честь не пострадает». Ади согласился, что это хорошее мнение, и поспешил в Медину. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, находился в мечети. Ади представился, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повел его к своему дому. В пути одна старуха остановила посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, для разговора или вопроса, и он долго беседовал с ней. Увидев это, Ади подумал: этот человек не может быть царем, раз останавливается ради какой-то старухи. В доме посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, предложил Ади сесть на кожаную подушку, набитую пальмовыми листьями, но Ади сказал: «Сядьте вы». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Нет, сядь ты», и сам сел на землю. Ади подумал: «Клянусь Аллахом, этот человек не царь». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, начал беседу, упомянув о религии Ади и о его личных делах, включая то, что знал только сам Ади. И тот, убедившись, что это посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Я уверен, что вы посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ибо вам Всевышним Аллахом открыты скрытые вещи». Хазрат Ади повествует, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал:
«О Ади, прими ислам, и ты будешь в безопасности». Я ответил: «У меня уже есть религия». Он, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Я знаю твою религию лучше тебя». Я спросил: «Как вы можете знать мою религию лучше меня?» Он, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Да, я знаю ее лучше. Разве ты не придерживаешься религии Ракуси, религии, которая находится между христианством и сабиизмом?» Я сказал: «Да». Он, мир ему и благословение Аллаха, спросил: «Разве ты не вождь своего народа?» Я ответил: «Да». Он, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Разве ты, будучи вождем, не берешь четверть добычи?» Я ответил: «Да, беру». Он, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Это не дозволено даже в твоей религии». Я чувствовал стыд. Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О Ади, возможно, бедность мусульман удерживает тебя от принятия этой религии. Клянусь Аллахом, скоро богатства будет так много, что не найдется желающих взять его. Возможно, множество врагов ислама останавливает тебя. Клянусь Аллахом, ты скоро услышишь о женщине, которая отправится на верблюде из Хиры в Каабе без страха. Возможно, тебя удерживает то, что власть у других. Клянусь Аллахом, ты скоро услышишь, что белые дворцы Вавилона и сокровища Хосрова будут открыты для мусульман». Он повторил это трижды. Ади сказал: «Увидев его нравственность и услышав эти слова, я принял ислам». Хазрат Ади рассказывал, что сам участвовал в завоевании сокровищ Хосрова и видел женщину, которая без спутников отправилась из Хиры к Каабе для тавафа, обхода вокруг Каабы. После принятия ислама Хазрат Ади строго соблюдал исламские предписания, всегда был в состоянии ритуальной чистоты и усердно совершал намаз. Те, кто спрашивает о необходимости михримах, близкого родственника, для хаджа, должны знать, что это было необходимо в тех обстоятельствах, о которых я уже не раз пояснял. Это подтверждается и словами Ади, который сказал: «Я видел женщину, которая одна отправилась из Хиры к Каабе без михримах». Спустя некоторое время делегация племени Тай явилась к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и приняла ислам. Поход Сария Хазрата Укаши ибн Михсина. Далее упоминается о походе Сария Хазрата Укаши ибн Михсина в сторону Джанаба. Этот поход состоялся в месяце Рабиус Сани в 9 году по хиджре. Поход Хазрата Акаши был направлен к племенам Азра и Балли, жившим в окрестностях Джанаба, к северу от Медины. В некоторых повествованиях этот регион называется Джабаб. Подробностей об этом походе больше нет. Упоминается лишь о том, что он состоялся. Газва – сражение при Табуке. Теперь я приведу некоторые вступительные сведения о битве при Табуке. Она состоялась в месяце Раджаб в 9 году по хиджре, в сентябре 630 года по григорианскому календарю. После битвы при Таифе в месяце Раджаб в 9 году по хиджре посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправился в этот поход. Это был последний поход в благословенной жизни посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Табук находился примерно в 685 километрах от Медины. Поход называется битвой при Табуке из-за остановки у источника Табук.
बस इतना ही जिक्र है कि सर यह हुआ था। अब ग़ज़वा तबूक के बारे में बाज़ इब्तिदाई बातें पेश कर देता हूँ। रजब 9 हिजरी सितंबर 630 ईस्वी में यह हुआ। ग़ज़वा ताइफ के बाद माह रजब 9 हिजरी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस ग़ज़वे के लिए रवाना हुए। Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приблизившись к Табуку, сказал своим сподвижникам: «Завтра, иншаллах, вы достигнете источника Табук». В Священном Коране битва при Табуке упоминается под названием Саатуль-Уср, час трудностей. Поэтому ее также называют Газаватуль-Уср или битва трудностей. Мусульманам пришлось столкнуться с большими трудностями. Сильная жара, долгий путь, нехватка ездовых животных, острая нехватка воды в пути, а также недостаток средств для подготовки войска. Из-за всех этих испытаний поход называют Джайшуль-Усра, войско, подвергающееся трудностям. Еще его называют Газватуль-Фазиха на арабском языке. Фазиха означает разоблачение и обнажение, поскольку в результате этого похода многие лицемеры были разоблачены, что привело к их дальнейшему позору. Причины, факторы и предыстория битвы при Табуке. Причины, факторы и предыстория битвы при Табуке таковы. Жители Медины постоянно опасались нападения внешних сил, особенно римлян и их союзников племени Бану Гассан. Также были сведения о том, что римляне и гассаниды готовятся к войне. Об опасениях перед нападением гассанидов Хазрат Умар сказал: «Мы всегда боялись и опасались их нападения». Прямой причиной битвы при Табуке, согласно одному из повествований, стало следующее. Группа торговцев, которая привезла в Медину оливковое масло из Сирии, сообщила мусульманам, что римляне собрали в Сирии большое войско, и император Ираклий обеспечил этих солдат или союзников припасами на целый год. К ним присоединились племена Лахам, Джазам, Амила, Гасан и другие христианские племена, и их авангард уже достиг местности Балка. Балка – это регион в Сирии между Дамаском и долиной Вади-уль-Кура. Другой причиной, упомянутой в повествовании, было следующее письмо арабских христиан императору Ираклию. Человек, претендующий на пророчество, то есть Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, умер, упаси нас Аллах, его сподвижники пострадали от засухи, их скот погиб, и сейчас подходящий момент для нападения и утверждения христианства. Ираклий отправил своего полководца с войском в 40 000 человек. Полководцем этого войска был Кабас или Зинат. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, узнал об этом войске, он повелел подготовить собственное войско. Однако основной причиной кажется следующее. После победы над Меккой и сокрушительного поражения самого могущественного племени Бану Хавазин в битве при Хунайне, когда мусульмане одержали верх над всеми племенами вокруг Аравии, иудеи, христиане и лицемеры снова объединились. Видя, что их усилия тщетны, они обратились за помощью к сверхдержаве того времени, императору Рима, и разработали опасный план. С одной стороны, они связались с императором Рима, убедив его отправить войско для уничтожения мусульман. С другой, лицемеры начали распространять в Медине слухи о том, что император Рима посылает войско, которое уничтожит всех мусульман, включая Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха. Лицемеры и другие противники надеялись, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, либо сам выйдет из Медины навстречу войску, либо столкнется с трудностями в пути или римским войском, что по их расчету приведет к гибели мусульман и посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, упаси нас Аллах.
В любом случае, таким было их желание. Подробности об этом, иншаллах, я расскажу в следующий раз. खुद ही लश्कर का मुकाबला करने के लिए मदीना से शाम की तरफ निकल जाएं और दोनों सूरतों में सफ़र की मुश्किलात या कैसर रोम से मुकाबला मुसलमानों और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाउज़ुबिल्लाह हलाकत को यकीनी बना देगा। बहरहाल ये इनकी ख्वाहिश थी। Сегодня в Рабве террористы напали на мечеть Махди в Гол-Базаре, и 5-6 наших людей были ранены. 2 из них серьезно ранены. Им делают операцию. Да улучшит Всевышний Аллах их состояние, и да окажет Всевышний Аллах милость остальным раненым. 2 серьезно раненым пули попали в живот. 1 террорист был убит нашей охраной, 1 убежал. Пока есть эта информация. Остальные детали поступят позже. Пусть Всевышний Аллах схватит этих террористов, нарушителей закона и противников общины как можно скорее. Правительство Пенджаба, премьер-министр и власти заявляют, что в Пенджабе преступность на 100% под контролем и преступников не осталось, но ежедневные нападения на мусульман Ахмади, убийства, ранения и поджоги их имущества, видимо, они не считают преступлением. Пусть Всевышний Аллах даст этим правительствам разум и как можно скорее явит свои знамения в поддержку общины. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر